И снова здравствуйте. У меня какой-то цвет вот здесь на лице. Но это не важно. Это третий влог, и у нас пришел какой-то тайфун. Ветер достаточно ощутимый, мое любимое слово. И что я хочу сказать прежде всего. Да, у наших влогов страдает качество, но хотя бы можно подумать, это баскетболист! Все, это не он. Блин, короче, придется переснимать заново начало. Снова здравствуйте. Я умею начинать влоги. Третий выпуск, третий. Сразу хочу сказать, да, у наших видео страдает качество, периодически страдает звук, но в таких условиях, в которых мы монтируем на телефоне, с ограниченным количеством памяти, постоянно перекидываем это на компьютер, то я думаю, это неплохой результат. По крайней мере, мы делимся с вами хотя бы происходящим. У нас нет специальной программы, чтобы ее скачать, нужен VPN. VPN на компьютере тоже нет. Подготовились, как говорится, поэтому ждем до возвращения в Россию. А пока перебиваемся такими способами. Да, еще у нас супер медленный интернет. Вчера мне скинули архив с фотографиями, который весил 600 мегабайт. И 3 дня мне показало, что будет его скачан. Поэтому, ну вы понимаете, да? Еще у нас сейчас какой-то тайфун. Ветер жесткий. И люди все утеплились. В том числе, я хотела сказать, в том числе и мы, это такая, кроме нас. Мы вообще не утеплены. Ну, я в капюшоне, Мы сейчас идем опять в магазин покупать Наташе сумку. Купим мы ее или нет? История. Сумку-то завтра. А, сумку завтра? Ну, не купим. Ожидали ли вы в Китае увидеть такую архитектуру? Потому что я нет. Очень здорово. Птички поют. Красота. Настроение парк юрского периода. Спасибо. Просто там у нас античность. Здесь у нас динозавры. Логика. Здравствуйте. Мэнни. Где же Сид, братишка? Очень здоровский парк. Советую. Всем рекомендую к посещению. Очень классно все. Очень здорово. Давайте посмотрим, кто тут у нас. Пока я предоставлена немножко сама себе. Ты разговариваешь? Нет, он не разговаривает. А ты разговариваешь? Он тоже не разговаривает. Наташ, твой бывший. Мы не будем вместе болтать. Он на китайском говорит. На китайце говорит, что вот на работу. Блин, а? Немножко оказались в Штатах. Ну, потому что США нужно осветить, показать. Им? Ну, конечно, не знаю. Рио-де-Жанейро. Враг? Идеологический враг? Да ну, что ты? Антипод? Монопод. Трипод. Есть еще. Дальше. Настроение Нью-Йорк. И башни-близнецы. Красота. Ребята, куда едем? Можно с вами. Ну и потом скажите, что тут не чудесно. Куча различных инсталляций. Очень здорово, и это стоит тех денег. Это 200 юаней по нынешнему курсу, ну, 1800.
Это стоит того. Вот так. 48 гектаров это парк. И очень здорово все сделано. Очень здорово. Подождите, я что, в Париже? Вот это да! Настроение Париж в Китае. Здравствуйте. Очень интересно. Сегодня мы приехали в какую-то вертолетную базу, потому что мы делали фотографии детей. Не понимаю, зачем. Фотографа позвал. Ну? Еще не понимаю. В общем, интересное мероприятие. Brutal. Бра. One and only. Ah, no. This part. One and only. 手抱好，要稍微哇，谁要坐飞机？那边还坐飞机吗？看镜头，看这里，后面那两个帅哥美女看这里就可以坐飞机。好，看这里，哎，看这一个，下一个，这样子，缇娜，抱走。人家都背。I have no comments about this situation. Oh my, William. 你看那个新元服变成旧元服，这样子手放背后 Music video. 这个背面那个 First album. 手放背后，看我两个。Bra. 下一个大。 Oh my god. 谁要坐飞机？谁要坐飞机？换我了，宝宝。往前走了，往前走，再走。Act result. 到这了，宝宝，大步，宝宝走过来。Just 3 years. 走到这儿，走，快 Can't believe. 我问出来可以会儿。拍完我们走了。看我来，边儿，我们就走了。好，别动，把了耳麦那个手。OK， 好。 Can continue this game. William， Amy. everything。 Rain. Rain， 说了算还是我说了算？ AG， Oh. You did it. Baron. Kevin， No. Baron. Baron， 不想拍了， Baron， 不想拍，我就带他。那请你们给我坐好来。 Doris. Baron. Kevin，Merry Christmas。吃完了再走吗？ Eddie. Ah. What is your name? No. Duck. Nata. Senia.
商务。排球赛开始了。出去2个人，然后换衣服。我要，把这前面的怪物。我要接火车。William， 上，我来上那个。哎呀，你这个小怪物！这样吗？我变你两面。哎，好，你不会来的。一分钟，回找一站。 Thank you, William. Rain. 骑彩不能抢，咱们说了不能抢。 Baron. 不能抢。 Baron. 放开。 Baron. 那里。 Baron. 放那里。1、2、3、4。那边小朋友声音太大了，要出来玩，不要玩了。 1、2、3、4、5、6、静悄悄。 7、8、9。 西米老师要听的是音乐声。叫我声音。 You should